Я вам сказал на третьем уроке, я вам покажу песню «Северный ветер», как она играется. Начнем с перебоя. Советую перебой записать, запоминая цифры, потому что с первого раза можно и не запомнить. Итак, начинаем. 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Теперь перейдем к аккордам. Переходим на 6-й лад. 6-й лад зажимаем первую струну, и 7-й лад зажимаем третью струну. И проигрываем этот перебой. Теперь переходим. Все оставляем так же, только на 7-м ладу зажимаем 4-ю струну. Похож чем-то на аккорд С. Теперь просто на 7-м, на 8-м, ошибаюсь, ладу добавляем мизинец на 2-ю струну. И также проигрываем. И теперь мизинец убираем и весь этот аккорд сдвигаем на 1 лад влево. И проигрываем. Так, начнем, как начинать играть. Играется вначале каждый аккорд по два раза, то есть, смотрите, вам примерно покажу. Северный ветер, тихо ветви колышет, маленький домик у реки стоит. И потом. Там маленький мальчик тянет к маме ладони, маму зовет, но мама все спит. Когда играли вот до этих слов, каждый аккорд проигрывается по одному разу. Мама, ты спишь, а тебя одевают белый совсем незнакомый наряд. Там люди чужие молитвы читают, свечи ласковые ярко горят. Запомнили? Да, играли до этих слов и горят. Свечи ярко горят. То есть горят мы проигрываем сразу на 3 аккордах. Каждый аккорд проигрываем 1 раз. Горят, горят. И интонации как бы изменяем горят. И потом сдвигаем на вот этот аккорд, и свечи ярко горят. Потом идем дальше. Тетя, скажи. Тоже по 2 раза проигрываем. Почему папа плачет? Папа, скажи. Почему мама спит? Папа, пойдем, ты сыграй на рояле. Пусть наша мама с нами будет всегда. Тоже до этих слов доиграли, и дальше идет. Нет, сынок. Так, я что-то забыл, извините, чуть-чуть. Нет, сынок, нет, малыш, мамы больше не будет. Мама навеки закрыла глаза. Я ошибся. Нет, малыш, мамы больше не будет. Мама навеки закрыла глаза. Завтра ее в землю закопаю. Будешь навеки, ты сирота. И также опять горят. Свечи ярко горят. И дальше вот так же вы проиграете, как только проиграете 8 строк, и также идет каждый по 2 аккорда. Если честно, я просто забыл последние слова. Ну и как это был последний урок, дальше я буду тоже выкладывать.